Мир вам, дорогие друзья! Мы всех вас приветствуем. Мы вновь у ног Христа. Продолжаем изучать книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. И прежде чем начать, мы, конечно же, пригласим Господа. Любящий Бог, наш Отец, мы благодарны, что Ты вновь собираешь нас у ног Твоих. Мы благодарны за эту чудную весть, за праведность Христову, в которую Ты нас одеваешь. Мы благодарны, что Ты собираешь нас у ног Своих, открывая, углубляя, давая нам понимание и разумение о всей этой истине, о любви Твоей, о нас самих. И сейчас мы молим и просим, чтобы Ты сам руководил, Господи, этим собранием, чтобы Ты служил нам, как и всегда Ты нам служишь, а нам дай этот дух ученичества и быть как малые дети. Спасибо Тебе за все, Господи, пусть ангелы Твои хранят нас, и да будешь Ты благословен, и имя Твое да будет благословенным. Аминь. Итак, мы с вами разбирали опыт Изекии, как я помню, да, Изекии, и говорили, да, что не захотел идти по воле Божией, хотел, чтобы было по его, то есть просил, хвалился, вот какой я хороший, сколько я сделал много для тебя, я хочу жить. Ну и Бог не сошел до его уровня и продлил ему еще 15 лет, и мы видим, что произошло. Из чресел его вышел самый отступник такой, самый нечестивый царь Манасия, да и все потомки потом тоже бесславили Господа. И мы рассуждали с вами, что воля Божья, она для каждого из нас, она идеальная. И когда Бог говорит, то, конечно же, нам лучше смириться, потому что не знаем, что будет потом. А Бог знает. Вот, об этом мы рассуждали, это можно все прослушать. Но давайте мы перейдем к следующей теме. Наша тема следующая – история нашей деноминации и послание к ладикийцам. С Богом. Мы возвращаемся к словам нашего Господа, ангелу Ладикийской церкви. Он по праву полагает, что нам следовало бы усвоить уроки истории. И что мы в нашем поколении готовы к заключительному уроку, готовящему нас к завершению истории. Так говорит Аминь, свидетель верный и истинный. Знаю твои дела, ибо ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды. А не знаешь, что ты именно тот, несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Откровение 3, с 14 по 17 стихи. Мы еще не знаем наших дел, в кавычках, или истории. Наша история действительно при взгляде с небес открывает наше бедственное положение, как преимущественно несчастной и жалкой, и нищей, и слепой, и нагой. Из всех 7 церквей. Обратите внимание на употребление греческого определенного артикля именно тот. Вот здесь мы видели, да? А не знаешь, что ты, именно тот, именно ты, да, к которому я обращаюсь, что именно тот несчастен. Что представляет собой наша истинная история? Хотя это откровение может быть неприятным, истина требует того, чтобы на нее смотрели честно.
Делались самые серьезные и упорные попытки, чтобы отнести местоимение «они» из приведенных ниже текстов к небольшому меньшинству. К сожалению, в полном контексте того, что Эллен Уайт писала по этому вопросу, оно относится к основной части ответственных руководителей церкви, ангелу Ладикийской церкви. Весь небесный мир, это цитата, весь небесный мир был свидетелем позорного отношения к Иисусу Христу, представленному Святым Духом. Если бы перед ними был Христос, они бы поступили с Ним так же, как иудеи поступили со Христом. Особые свидетельства, серия А, номер 6, страница 20. В контексте речь идет о 1888 годе. Выделение наше. То есть, да, я эту цитату тоже читала, что именно когда был отвержена эта весть, отвержены вестники, и вместе с ними был отвержен Дух Святой и изгнан был Христос. Потому что Елена Уайт пишет, что сам Христос находился там, на этой конференции. И вот она после этого пишет, что если бы Христос был там, они бы поступили так же, как иудеи. Фактически они распяли бы Христа. Мы читаем такое высказывание с ужасом. Может ли это быть правдой? Как такое случилось? Этого просто не может быть. Кто-то где-то ошибся. Так мы обычно относимся к этому и подобным заявлениям. Цитата. «Кто-нибудь, найдите другое вдохновенное высказывание, которое бы отменяло это, умоляем мы. Для нас также трудно предстать перед этим фактом, как трудно было Адаму и Еве предстать перед их истинной виной в Эдеме. Но, тем не менее, хотя мы колеблемся в признании этого, весь небесный мир был свидетелем этого позорного зрелища». Что сказано в небесных книгах о нашем грехе? Согласно библейскому комментарию, 5-й том, 1085 страница, в них написано так, цитата, «Записаны грехи, которые были бы совершены, если бы на это была возможность». Что сделали бы наши собратья в 1888 году, если бы перед ними был Христос? Слово ясно. Они бы поступили с ним так же, как иудеи поступили со Христом. Поскольку в небесных книгах записаны грехи, которые были бы совершены, если бы на это была возможность, ясно, что в них показано, что вышеупомянутые братья действительно поступили со Христом так, как с ним поступили иудеи. Другими словами, пользуясь выражением Захарии, они пронзили его. Вот это действительно то, что мы сейчас с вами читаем, это страшная правда, это страшная истина. И ведь это не кто-то другие, не какие-то другие там католики или православные, или протестанты. Здесь речь идет о наших братьях и сестрах. Здесь речь идет об адвентистах, об этом движении, выдвинутом самим Богом. И вот действительно очень страшно слышать, что они бы пронзили его. То есть наши братья на Миннеапольской конференции в 1888 году, если бы там появился Христос, они бы его распяли.
Вы представляете, да? Но мы не имеем права их судить, потому что вот этот грех ненависти к Богу или убийства Бога, оно сидит в каждом из нас. В каждом из нас. И именно этот грех, который настолько глубоко, что мы его даже не осознаем и не видим, но его видит Бог. И именно вот этот грех Господь хочет вытащить. Вот он корень всего. Вытащить наружу. И если мы дадим ему это сделать, вот тогда и можно будет сказать о народе: изгладились беззакония. Вот тогда святилище очистится. Есть ли у кого что сказать? Я хотела вот уточнить. Этот грех записан на небесах как уже совершенный и нераскаянный? Или это было бы, если было бы? Как вот он на небесах? Поскольку в небесных книгах записаны грехи, которые были бы совершены, если бы на это была возможность, ясно, что в них показано, что вышеупомянутые братья действительно поступили бы со Христом так, как с ним поступили иудеи. То есть, если после того, что там произошло, они не покаялись, не дали помазать елеем глаза свои, чтобы увидеть себя, свою внутренность, свое нутро, свои помыслы, свой грех, то, конечно же, эти грехи, они так и записаны в небесных книгах. Я Как думаю, это страшно прям. страшно, я вот поэтому и говорю, сейчас страшные вещи мы с вами читаем. И еще цитата есть, может быть, мы дальше ее прочитаем. Она говорит: он был изгнан, и Дух Святой, они были там, и Дух Святой, и Христос. Они были в зале на Миннеапольской конференции. Он был изгнан, и Дух Святой был тоже, ну, как бы, они закрыли уши свои. И они послушались, и сатана был там, она пишет. И они отдались воле сатаны, они послушались сатану и изгнали Христа и Духа Святого. Вот что там произошло. Мы знаем, после этого еще многие все-таки покаялись и приняли, и весть еще звучала, но в большинстве она была отвергнута. Цитаты такие есть. А вот то, что сейчас мы с вами читаем, то есть действительно это страшно. Так, у меня кто-то убрал. Хорошо, мы продолжаем. Итак, идем дальше. Мы всегда старательно пытались верить, что местоимение «они» относится только к некоторым, небольшой группе, поступившей с Иисусом Христом так позорно. В одной недавно вышедшей и высокоавторитетной книге по истории деноминаций они описываются как меньше 2 десятков, даже не четверть от общего числа участников. И эти некоторые, большинство из тех, кто сначала занял такую позицию, исповедали ошибку в течение 10 лет после 1888 года. И в основном в 5 первых лет, так что сопротивление с их стороны прекратилось. Смотри книгу «Судьбоносное движение», страница 367-368. Так что Эллен Уайт позволила себе так расстроиться
из оппозиции и действий крошечного меньшинства служителей, точнее говоря, меньше десятка. И она продолжала выступать с осуждением в сторону этой крошечной группы служителей целых 10 лет, заявляя, что у них есть сила удержать от церкви и мира славные благословения позднего дождя и громкого клича. Даже если подавляющее большинство ответственных руководителей всем сердцем и энтузиазмом приняло весть. То есть посмотрите, как, как неправильно вот в этой книге «Судьбоносное движение». Я слышала об этой книге, я не знаю, кто ее написал, правда, нужно будет посмотреть. То есть как искажаются факты, видим, да? Когда Елена Уайт писала, она писала, что большинство, особенно как бы верхушка, вот, не приняли и настроили еще до конференции уже, они настраивали против этих двух молодых служителей. А тут-то пишут, так, небольшое количество совсем, вот так. Поэтому он и пишет, что на протяжении этого 10 лет еще Елена Уайт выступала, как бы, осуждая их, что они из-за них поздний дождь и громкий клич задерживается. Нет никаких слов, вышедших из-под пера Элен Уайт, в которых она говорила бы, что некоторых, в кавычках, ответственных руководителей, действительно принявших эту весть, было много, или что они были в большинстве. Она употребляет слово «некоторые» в отношении принявших ее без исключения. И над всеми спорами по этому вопросу маячит тот ошеломляющий факт, что какой бы ни была реакция на весть 1888 года, хорошей или плохой, завершение труда и пришествие Господа были ею надолго задержаны. И она об этом писала. Что нам теперь придется пойти в пустыню, и непонятно на какой срок. То есть на долгий срок она писала. Давайте вкратце рассмотрим некоторые высказывания Элен Уайт, которые проливают свет на то, что она имела в виду под некоторыми. Цитата. «В Миннеаполисе Бог дал своему народу драгоценные камни истины в новых оправах. Этот свет с небес был некоторыми отвергнут со всем тем упрямством, которое иудеи проявили в отвержении Христа». По-моему, это материалы 1888 года, если я не ошибаюсь. Не знаю, что значит МС. Если вы знаете, подскажите, пожалуйста. Или миссионерская, может быть. Не знаю. Идем дальше. Так вот я говорила о том, в чем же была польза нашего собрания здесь, в Миннеаполисе в 1888 году. И для наших служащих, братьев, если они здесь только для того, чтобы закрыть от народа Дух Божий. Вопрос, да? И для наших служащих, братьев, если они здесь только для того, чтобы закрыть от народа Дух Божий, я беседовала с вами и умоляла вас, но это, как кажется, не оказало на вас никакого действия. Это опять-таки, по-моему, да, это материалы. Следующее, цитата. «Поступок одного из этих молодых людей, Джонса и Вагонера, не будет мудрым, если он примет решение на этой встрече
где на повестке дня стоит скорее сопротивление, а не исследование. То есть, видим, да, было сопротивление, причем очень сильное сопротивление этой вести, ну и в частности этим молодым служителям Джонсу и Вагонеру. Если служители не примут этого света, я хочу дать шанс народу. Возможно, он его примет. Вот ее цитата. Поистине, решающий вопрос стоит так. Остаются ли слова нашего Господа, сказанные в его послании к ладикийцам, истинными и для сегодняшнего дня? Если же так, называемое славное принятие вести 1888 года ответственными руководителями церкви сделало это делом прошлого, были ли приведенные выше слова единичным всплеском, не характерным для Эллен Уайт, чем-то таким, что она при более спокойном подходе позднее опровергла? Посмотрим еще раз. Она говорит об этом несчетное число раз. Все выделение наше. Дальше читаем цитату. Каждый раз, когда тот же дух, то есть дух сопротивления в Миннеаполисе, пробуждается в душе, дела, совершенные в том случае, одобряются, и на сделавших их возлагается ответственность перед Богом. Тот же дух, что побуждал к действиям тех, кто отверг Христа, и если бы они жили во дни Христа, они поступили бы с ним так же, как и безбожные и неверные иудеи. Особые свидетельства для Review and Herald, страницы 16 и 17. То есть вот какой дух присутствовал на Миннеапольской конференции. Вот. Дух сопротивления, дух отвержения благости и милости Божией. Отвергая посланных Христом вестников, вы отвергаете Христа. Это следующая цитата. Это свидетельство для проповедников, 96-97 страница. Следующее. Люди, заявляющие о своем благочестии, презрели Христа в лице его посланников. Как иудеи, они отвергают весть Божию. Что это у нас? ПХВ. Страница 472. Следующая цитата. Христос записал все резкие, горделивые, насмешливые речи, сказанные против его слуг, как обращенные против него. Review and Herald, 27 мая 1890 года. Вот видим, да, вот понимаем, да, это. Вот вопрос был у нас, да, у сестрички Верочки. Посмотрите. То есть это действительно противление, сильнейшее противление. И все это записано на небесах. Потому что, посмотрите, резкие, горделивые, насмешливые речи, там действительно, там их унижали, оскорбляли, сплетничали на них, надсмехались над ними. И Елена Уайт писала, я никогда не видела такого оскорбления и унижения. Я никогда не видела, чтобы вот христиане так вот, такого обращения, так, вот к ней, к самой, ко мне, она говорит, я никогда не видела. И вот эти же вот, ну, как бы, вот эти выдержки эти, да, не говорят же в церквях, не показывают их. Мы приняли, говорят, и все. Да, вот сатане, видите, как сатане удалось обмануть народ? То есть, Боже, что все нормально, весть принята, не переживайте, все нормально. И дальше
Сидите в поезде, говорите чук-чук-чук-чук-чук, да, а поезд и ныне там. И Нет, Христос, поезд не ныне там, он едет в другую, совершенно в обратную сторону. да, ему удалось обмануть и отклонить как бы народ Божий вот в другое направление. И куда он едет? Поэтому сейчас Бог снова, вот, понимаете, поднимает эту весть, дает, переводит, печатает. Берите, принимайте, читайте, учите. Не делайте ту же самую ошибку, которую сделали руководители. Бог опять обращается к своему народу. Он снова посылает, потому что в первую очередь все истины и свет Он дает своему народу. В первую очередь. Да, да, Анатолий? Да, вот что там говорить о вот этих вот материалах, которые мы читаем. Если доступные материалы, свидетельства для церкви и другие книги, которые говорят о реформе здоровья и так далее, воспитании детей, эти книги вообще где-то забыты, их никто не рекламирует, их не читают так, чтобы там изучать, и это в церквах об этом говорит. Говорят просто там такие проповеди, которые в любой церкви другой можно услышать. Все настолько, как говорится, до такого примитива дошло, что просто одно название осталось. И вот этот обман последний, вот, который сейчас происходит, когда с этим вот сиропом всех поят, вот, весь мир. И адвентисты, я вот разговаривал, тут моя тетя звонила из Америки. Я был просто в шоке, как она там говорит: а что тут такого? Да, мы уже сделали этот сироп, все там, короче, вот поедем там это, в Эмираты, там, в Турцию, может быть, там. А что? Говорит, а что, сидеть на месте, что ли, там? То есть люди, они вообще не ориентируются, в каком время мы живем вообще. Настолько обманутые адвентисты, просто я в шоке был. Я ничего не говорил, конечно, но и мне просто слезы текут, вот, когда думаю вот о своих родных, вот там вот везде вот. Ну, просто люди вообще настолько ослеплены, что они вообще не понимают, не ориентируются в пространстве. Вот я сказал бы вот так. Это просто, это страшно вообще, что происходит. Спасибо. Да, не видят знамения времени, потому что не хотят. Бог столько света дал, столько открыл, не хотят, не хотят. Вот это и есть, смотрите, вот оно, 666. Вот надо ездить, надо деньги зарабатывать. То есть вот это материальное положение. И сиропчик сделаю, а что, на месте сидеть? А что, не работать, да? А что, надо же жить. Вот оно. Да, и где во всем в этом Бог, да, и доверие Богу. Я сегодня прочитала одно сообщение было, и мне там понравилась одна мысль, я сейчас вам ее зачитаю, ну, буквально конец зачитаю. И помним, что доверять – это не равно ничего не делать. Это значит делать то, что говорит Он. То есть, понимаем, да? Что значит доверять Богу? Это значит делать то, что говорит Он. То есть послушание полностью. То есть дать Ему в нас что-то делать. Вот. А у нас получается, что весь звучит: нет, я лучше знаю. Нет, а наши пастора же так не говорят. Нет, а наши пастора говорят, что не надо это читать. А наши пастора говорят, что весть принята, у нас все хорошо, все нормально. Идем дальше.
Среди нас люди могут стать точно такими же, какими были фарисеи, готовыми осудить величайшего учителя из всех, которых только знал мир. То есть видим, да, какой дух там был. Вот этот дух фарисейства, дух неприятия, дух злобы, дух зависти, дух унижения, оскорблений, издевательств, насмешек над этими двумя молодыми служителями. Откуда мы знаем, что этот грех был неосознанным? Братья, участвовавшие в нем, думали, что реагируют на преувеличенную или ошибочную весть. Они думали, что отвергают каких-то фанатичных, несовершенных или даже опасных посланников. Они думали, что отстаивают прежние рубежи, благородно защищая столпы трехангельской вести. Они гордились своим правоверием. Обратите внимание на то, как их подлинные мотивы были скрыты от их сознания. Цитата. «В Миннеаполисе Бог дал своему народу драгоценные камни истины в новых оправах. Этот свет с небес был некоторыми отвергнут со всем тем упрямством, которое иудеи проявили в отвержении Христа. И там много говорилось об отстаивании прежних рубежей. Но были причины думать, что они не знали, какими были эти прежние рубежи. Были причины и были рассуждения на основании слова, обращенного к совести. Но умы людей были закрыты, запечатаны для проникновения света, потому что они решили, что это была опасная ошибка, сдвигающая прежние рубежи, в то время как ни один колышек прежних рубежей не двигался. Но они извратили представление о том, где проходили эти прежние рубежи. Конец цитаты. Есть серьезная причина того, что Эллен Уайт так часто сравнивала эту реакцию на весть 1888 года с ненавистью иудеев ко Христу. Иудеи не сознавали своих подлинных побуждений. И такими же были наши братья. Иудейские руководители, и наши братья были одинаковыми. И иудейские руководители, и наши братья не знали, что осуждают величайшего учителя, которого только знал мир. Неосознанный характер их греха раскрывается далее следующим образом. Цитата. «Я никогда не смогу забыть того, что произошло у нас в Миннеаполисе, или того, что тогда открылось мне в отношении духа, контролировавшего людей, произносившихся слов, поступков, совершенных в послушании силам зла. На встрече ими двигал иной дух, и они не знали, что Бог послал этих молодых людей для того, чтобы принести им особую весть, к которой они отнеслись с насмешкой и пренебрежением, не понимая того, что на них смотрят с небес. Я знаю, что в то время был оскорблен Дух Божий». Вот ее цитата, видите? Иисус был изгнан, еще одна есть такая цитата, а Дух Божий был оскорблен. И пишет, что ими двигал иной дух, да? Иной дух, и они не знали. Это страшно. Да. Вот это самое страшное. Вот ведь то же самое мы видим в жизни апостола Павла, да?
Он же гнал, но он искренне думал, что он этим служит Богу. То же самое здесь. Вот она проблема человека. Они искренне думали, да, что нет, нужно сохранить старые рубежи, старые наши столпы, и надо утверждаться на этих столпах. А эти приходят и передвигают. Вот хотя Елена Вайт и пишет, что ни один столб не был передвинут. Просто эта истина была дана в новой оправе. Вот эти вот камни драгоценные, они были оправлены Богом и предоставлены. Но не захотели, видите, принять. Нужно все как по-старому. Кстати, Елена Вайт пишет, и у нее цитаты есть, что и в наше время Бог будет, у него очень много истин. И он будет открывать, и открывать, и открывать своему народу. Вот. Поэтому останавливаться на том, что мы имеем, да, мы это имеем, это свет, мы изучаем, но так как Бог безграничен, так и истина его безгранична. И он желает нам открывать. Поэтому мы тоже давайте не будем, а вот так нас учили, а вот наша деноминация говорит так, и мы никуда дальше не пойдем. А Бог ведет нас дальше. Он хочет открывать и дальше свет, и открывать истину. Конечно же, в согласии со всем, конечно, со всем Писанием и с духом пророчества, и с вестью. Дальше читаем. Неужели мы еще не осознали этот грех? Посмотрите на все авторитетные книги, изданные о нашей истории за последние 8 десятилетий. Есть ли хоть одна, которая проясняет полную истину о 1888 годе и о начале позднего дождя и громкого клича? То есть вот где было в этой вести были первые капли позднего дождя и начало громкого клича. Следующие слова кажутся пророческими. Цитата. «Весть верного свидетеля застает народ Божий в прискорбном, однако честном заблуждении. Они не знают, что их состояние в глазах Бога плачевно». Свидетельство для церкви, 3 том, 253 страница. Вот проблема. Они-то все делают и думают, что вот мы для Бога все делаем, и Бог с нами. Но они не могут увидеть вот эту внутреннюю свою проблему. Честно называется честно, но заблуждаются. Поэтому Господь смотрит и говорит, ты жалок. В моих глазах вообще твое состояние плачевное. А народ Божий говорит, мало ли что ты говоришь. Мы знаем, что у нас все хорошо. И вот она проблема. В книгах по нашей истории мы находим много похвальбы чудесным обогащением, в кавычках, пришедшим в церковь адвентистов 7-го дня через весь 1888 года. Мы богаты и разбогатели, в кавычках. Вот их основная тема. Миллионы наших людей по всему миру не знают такой здравой вещи, как то, что Господь верно исполнил свою часть и дал начало позднего дождя и громкого клича более столетия назад. Но небесный дар был отвергнут. Истина выглядит так. Цитата. «Сатана преуспел в сокрытии от нашего народа в большей степени особой силы Святого Духа, которую Бог стремился ему дать. Свет, который должен осветить всю землю своей славой, натолкнулся на сопротивление. И посредством действий наших собственных ведущих братьев в большей степени был скрыт от мира».
Вот такая цитата. Есть необходимость в окончательном искуплении или примирении со Христом из-за позорного обращения, которого он удостоился на одной из сессий нашей генеральной конференции. На это есть одна причина. Посмотрите, как тут пишет он, прямо открыто. Это позорное обращение было, позорное обращение со Христом, с их Богом, с их Господом. И это позорное обращение было на генеральной конференции адвентистов седьмого дня, то есть служителей, делегатов, избранных от церквей. Туда не съезжались, туда съезжались именно выбранные, избранные, которые занимали какие-то такие посты в церкви. И вот они позорно обошлись со своим Господом. Но давайте не будем их судить, потому что мы по природе точно такие же. Давайте мы здесь остановимся, да? Есть ли у кого что сказать или добавить? Смотрите, удивительно то, что в последнее время и вообще вот как мы читали, книги не выпускаются об этой вести. Вернее, не удивительно, а печально. Что, смотрите, мы читали тут. Есть ли хоть одна, которая проясняет полную истину о 88-м годе и о начале позднего дождя и громкого крича? Просто плакать хочется, конечно. В официальной церкви нет. В официальной церкви эта весть Да, в официальной церкви, да. А эти книги переводятся, печатаются только вот теми группами, теми верующими, которые приняли, обрадовались, поняли, и это их долг, они по-другому не могут просто. И они понимают, что эта весть должна распространяться, несмотря на то, что официальная церковь закрывает, как тогда закрывала, так и сейчас закрывает путь и рты. И сама не спасается, да, не принимает, и другим не дает. Да, Верочка? А скажите, пожалуйста, вот этот народ, объединенный этой вестью сейчас, который распространяет, изучает, и все идет вперед, может этот народ покаяться перед Богом за ошибки наших руководителей в прошлом? Конечно. Конечно, мы же их Он поколение. может, но как он покается, если он сам не знает, если он так и идет за ними? Не, Верочка же сказала, те, кто приняли, те, кто понимают. Конечно. Но я все равно не поняла, покаяться за руководителей? Или я что-то не поняла, за кого покаяться? За себя? Ну, за отвержение этой вести в свое время. Но ведь, то есть, они же уже умерли, их нет никого. Те, которые первоначально были. А это вот, может быть, так и висит нераскаянный грех, хотя он не поздно. Мы как народ можем каяться за себя, конечно, и как поколение, потому что ведь в Божьем понимании его народ – это дерево, да, из которого вот ветки растут, и вот как бы вот оно же никуда не девается. То есть дерево, корень, и вот оно идет, идет, идет. И мы, то есть, можем исправить ошибку покаянием и принятием этой вести. Только так. Только так. Но для них как бы участь уже решена, потому что те, кто после того поняли, покаялись, приняли, конечно же, Бог прощает. Но те, кто до конца отвергали, насмехались, но мы уже ничего не можем сделать. Мы можем молиться. Я не ради них, так сказать, чтобы их Господь простил, а чтобы перед Богом покаяться, чтобы весть больше звучала, чтобы не было преткновения, чтобы вот
не было сопротивления такого, и наше покаяние как бы давало дорогу. Вот именно этого и хочет Бог, поэтому Он нам и открывает это состояние наше. Вот, поэтому Бог и ждет вот этого корпоративного покаяния от нас. А покаяние в чем? А именно в том, что каждый из нас внутри, в глубине, в подсознании ненавидит Бога. И, конечно же, как деноминация. Помните, как молился Даниил? Помните, да? Он молился за весь народ. Ну да, я вот о нем и думала. Да. Ну что, давайте мы помолимся. Верочка, помолитесь? Господь милосердный, Отец наш, мы благодарны Тебе за эту книгу «Стук в дверь» Роберта Вилланда. Благодарны Тебе за нашего брата Роберта Вилланда, который вскрыл вот этот гнойник, который тщательно прятали от народа, а он зрел и в глубине. Господи, и с помощью этого брата многие снова узнали про эту весть, и все истории вот этой постыдной, которая произошла в то время. Боже милосердный, не дай нам осуждать этих людей, но дай нам проникнуть с пониманием той вести, которую мы сейчас слышим. Не дай нам ожесточений в наших сердцах, не дай нам повторить их путь. И, Господи, просвещай наш разум, ум, чтобы мы были настолько податливы в руках Твоих и настолько восприимчивы Слову Твоему, чтобы Ты мог пролить этот поздний дождь на тех, кто принимает истину Твою и связывает ее с трехангельской вестью. Благодарим Тебя, Господи, даруй нам разумение запечатлеть все узнанное и прочитанное в сердцах наших, чтобы это взращивалось Тобою в нас. Благодарю Тебя, Господи, что Ты вел нас в этом часе, и слава Тебе, великая, Отцу, Сыну и Духу Святому, а молитва наша во имя Иисуса Христа, во славу Его пролитой крови. Аминь.